я Степан Гулич. Сегодня я еще раз покажу свое новое изобретение – вентилятор. Вентилятор с датчиком. С датчиком препятствия. Ага. Ты его заслоняешь, Да, и он начинает и работать. начинает работать. Вот так вот, да? Давай посмотрим с другой стороны, как выглядит вентилятор, твоя модель конструкции. С этой стороны посмотрим. Ну, хорошо. Ну вот, видишь, ты освоил работу датчика препятствия. Подожди, мы подъезжаем? Да. Оп. Он едет. Подожди, а что на это? Все? Спасибо.